Здорово. Здравствуйте. Ты куда их всех привез? Ну, мы сейчас находимся в Кабардино-Балкарии на нашей импровизированной тренировочной базе Ужба в городе Терсколе в Приэльбрусе. Короче, было принято такое решение, что всех бойцов, которых мы подписали на контракты, мы хотим создать им самые лучшие полноценные условия для тренировок. Естественно, всех мы сюда взять не смогли, потому что какие-то из наших бойцов, кто находится на контракте, будут драться против тех, кто проходит здесь сборы. Ну, как правило, у самих есть условия для тренировок. Либо, допустим, как команда Валеры, она сейчас готовится к чемпионату России самостоятельно со своим тренером. И по графику сюда тоже не может никак попасть, потому что у них чемпионат России 25 числа будет проходить. Поэтому здесь получилось, что у нас наша команда, которая идет без поражений, это команда Росжим, она же брат-брат, которая тренируется под руководством Руслана Кривуши. И здесь вот пытаемся ковать наших чемпионов будущих. К чему идет ковка? Вообще, что за движ? К чему парни готовятся сейчас здесь? Ну, здесь конкретно сейчас у нас Чибис готовится к своему второму медийному бою против Алексея Сушиста, также непобежденного на топ-доге. Думаю, что это будет очень интересно. И будет уже такая настоящая заявка на перстень в этом бою. Угу. Гаджи готовится к своему рядовому противостоянию очередного тяжеловеса, который хочет попытать себя в этом противостоянии. Думаю, все пройдет хорошо, победит сильнейший. Искандер в легчайшем весе готовится также забрать свой перстень и идет к нему уверенно. Сивый просто поддерживает форму, тренируется с лучшими и повышает свой скилл. Также у нас тут две девочки мы привезли. Это Катю и Олю. Оля у нас будет дебютировать. Я стараюсь, чтобы у меня выступали самые не только техничные, но и самые красивые девочки. Пока я считаю, у меня это получается. И думаю, мы увидим очередной красивый зрелищный бой с ее стороны. Чем мы в целом увидим на ближайшем турнире? Что ждать, ребята? Ближайший турнир у нас больше нацелен на то, чтобы раскачать какие-то новые лица. Как таковых уже более-менее звезд не будет. Они все готовятся у нас на декабрь, потому что мы планируем закрыть этот год шестым и самым мощным турниром, где будут собраны все самые лучшие, самые яркие, самые зрелищные представители, которые себя проявили в течение года. И там уже будут разыгрываться первые наши золотые перстни. И я думаю, это будет очень мощное и серьезное вообще противостояние. У меня очень большие ставки на этот турнир. Что сейчас дальше будет у нас? Сейчас водопой, минеральную воду. Ого. На весь день энергии. Пробежишь километр 3-4. В легком темпе? Давай. Всем привет, я Искандар, шеф-повар Зияев. Представляю бойцовский клуб «Русджим». А почему шеф-повар? Ты любишь готовить, что ли, нокаута? Или отбивные из своих соперников? Ну да, во-первых, я люблю покушать вкусно. Люблю готовить блюда из своих соперников. И какое твое любимое блюдо? Мясо с кровью? Отбивная, печень. Ливер? Да. Расскажи, как ты пришел вообще в кулачный бой? Чем ты занимался вообще? Кроме того, что ты готовил отбивные из людей. Вообще я пришел в спорт с 6 лет. Базово у меня армейский рукопашный бой. Занимался я в Казани. Потом перешел в кикбоксинг, потом в бокс. А вообще, в принципе, в бою на что ты больше нацелен? На переигрывание соперника, на нокаут? Каким первым, вторым номером? Что более свойственно тебе работать сейчас? Потому что ты рассказал, что сначала ты работал жестко первым номером, потом стал больше играть. Или, может быть, в кулачных боях у тебя какие-то новые тактики появились? Настроены просто на победу, а там как пойдет. То есть, как бы уже от соперника Да. ориентируешься, уже подстраиваешься, как лучше работать? Работаю обычно по схеме, как пойдет. Как пойдет? Да, никакого плана нет особо. Просто с тренером придерживаемся каких-то моментов. И все, а там уже дальше в бою видно, как не пригодаюсь. И если возможность есть, то ты и пользуешься всегда. Да, конечно, сразу. Какую ты вообще разницу видишь? Все-таки ты занимался и рукопашкой, и киком, чем только не занимался, между всеми этими единоборствами и кулачкой? Кулачные, то, что без перчаток,
максимальный урон, то, что попал, сразу падает. Все. Ну, как на улице. А что с кем видишь вообще в будущем? Какие бы бои бы хотел бы? В моем весе в будущем из боксеров, короче, Мышев или на кулаках, или бокс, без разницы. А почему с Лавановым именно хочется? Не знаю, просто сильный боец, как бы, в моей весовой категории, кто еще? Ты давно слышал вообще про него? Ну как, в Инстаграме просто видел, как он Ага. лапы бьет. Короче, с лучшими, только с лучшими Только с хочешь лучшими, драться. да, только с конечно. лучшими хочешь драться. У тебя реально люто легкие руки, ноги. Вот я смотрел, как ты тренируешься. У тебя так было всегда с детства? Ты был такой легкий, быстрый, или ты как-то в тренировочном процессе вообще Нет, это к тебе пришло? кстати, я был всегда, у меня раньше была манера боя идти просто на пролом вперед и ломать соперников. Ну, это Ага. в детстве. И меня тренер говорил, я, короче, пропускал очень много по голове. Он говорил, так не пойдет, типа, ты уже Ну, можешь... по тебе не скажешь, что ты много пропускал. Раньше он говорил, я просто шел вперед, даже по армейскому рукопашному бою пропускал, делал захват, ну, свое, бросал и там до болевого доходило. Из-за этого он говорит, нужно быть больше игровиком, чтобы в дальнейшем быть нормальным, короче, не пробитым. Четкий, И- тренер молодец, Да, он разбирается. заботился о нас, короче, очень. Че, какой следующий бой у тебя? Следующий бой у меня молодой соперник, молодой перспективный боец, по-моему, профессиональный боксер тоже. 2-0, по-моему, идет. Борс, знаю то, что у него прозвище. Молодой, агрессивный, голодный пацан, короче. Ты-то сам смотрел его, изучал? Ну, Я ты что-то посмотрел один бой, как мне скинул регбист. Посмотрел бой. И думаешь, всё. все равно отбивную, да, из кого делать? Да нет, мы покажем, тоже думаю, отличный бой с ним. Потому что два профессионала. Абсолютно, это будет реально... это будет Здоровье реально оставим круто. конкретно. На голых кулаках. Я пришел сюда, чтобы спасти эти горы от звездной болезни Сивова. Мама хотела. Оля, ты дебютируешь на нашем грядущем топ-доге. Расскажи вообще пару слов о себе. Ты вообще из какого вида спорта сюда к нам заскакиваешь? Я из бокса. Ну, раньше я занималась кикбоксингом с детства, то есть я с 8 лет занимаюсь. Начинала с кикбоксинга, и потом лет 12 мы начали, перешла на бокс. Ты все это время у одного тренера тренировалась? Нет, меня начал тренировать мой папа. Первый тренер у меня папа. И затем я попала в сборную России по боксу. Тренировались там в Краснодар, переехали. Я с Туапсинского района переехали в Краснодар. Там сборная Краснодарского края. У другого тренера тренировались. Но папа был всегда рядом. И лет в 15 мы переехали в Москву. Я начала выступать за сборную Москвы. Мы приехали в зал Китек, где тренер главный Шмельцер. И там тренировались совместно с Шмельцером и моим отцом. О, это прикольно. Я думаю, потому что очень многие, кто смотрит сейчас это видео, они видели видео Марка Ивановича Мельцера, они знают, кто это такой. И вот ты, получается, первая представительница его школы, которую мы сможем увидеть на топ-доге. А ты сейчас вообще боксерскую карьеру продолжаешь свою? Ну, любительскую, я думаю, что я приостановила немного, потому что у меня была травма колена. Я сделала операцию, то есть прошел год. Я начала сейчас восстанавливаться, тренироваться. И в любительский бокс я особо не планирую возвращаться, если только профессионалы. Как ты вообще попала в кулачные бои, в топ-дог? Как вообще тебе пришло в голову это, что выскочить на голых кулаках? Я бы никогда об этом не подумала, но у меня есть подруга Катя Головатая, и Где-то слышали про такое? я помогала ей в подготовке, мы вместе тренируемся, вместе живем, дружим, вот. И она выступила на топ-доге, и потом задала мне такой вопрос:
а подралась бы ли ты? Я думаю, ну, почему бы нет? Почему не попробовать? Поступило такое предложение, я согласилась. Ну и вот как-то А так. ты дралась вообще когда-то на кулаках, на головах, Нет. на улице или Нет. где-то? То Нет, есть ты не чисто дралась. спортсменкой всегда Ну была? да, я спортсменка. А есть ли у тебя какие-то опасения за лицо, за кисти, связанные с тем, что Конечно, это я голые очень кулаки? боюсь, что мне попадут по лицу и что-нибудь сломают. А еще страшно, До кисти. что будут ручки болеть. И такие маленькие кулачки. Поэтому, наверное, чтобы сохранить лицо, наверное, придется действовать самой в основном начинать. Ну, наверное. То Но есть- это по бою уже посмотрим, Ну, естественно. как пойдет, так заранее. А сколько у тебя вообще примерно, ну, в общем, ну, примерно хоть боев по боксу? Ну, за 100, наверное. За 100 боев. Это больше, чем у 10 тысяч, до 100 тысяч чуваков, которые смотрят сейчас этот видос. Вы всех вместе взятых, реально. Ты что-то вообще знаешь о своей сопернице, с которой тебе придется делить ринг, так скажем? Ну, ничего особого я про нее не знаю, так не просматривала ее. Просто мне скинули страничку в Инстаграме, вот, ну, Фотки посмотреть. Посмотрела фотки, да, ну, Понравились? вроде неплохая девочка, Да? да. Что-то там рассматривала, кулаки ее на фотках? Какие у Ну, нее так, там? комплекцию рассматривала, примерно мы с ней одинаковые, поэтому... И когда уже такой, в принципе, опыт по любительскому боксу, особенно вот это вот, так скажем, когда ты привыкла, да, к турнирам, что сегодня левша, завтра правша, Ну, высокий, да. низкий, то, в принципе, уже какие-то наработки должны действовать постоянно. То есть есть шаблон на каждую работу, и в целом там какое-то Ну уже да, изучение не так, да, важно. Что ждешь вообще от этого боя-то? Ну, хочу попробовать просто себя в чем-то новом, перебороть свой страх, наверное, в какой-то степени, получить по лицу голым кулаком, скорее всего, это неизбежно. Ну, конечно, буду стараться не Все, чтобы пропускать. это сделать. да. Не знаю, это больше какая-то ступенька для меня, просто перейти какую-то грань возможного, потому что я никогда не дралась, ну, и кроме перчаток Мгм. боксерских, там я ни в чем не дралась больше, а там подушка такая. В общем, ребята, очень ждем этого боя. Ученица Марка Ивановича Мельцера, которого, ну, что говорить, мы практически все знаем. Это значит, 100% будет техничный бой. А так как это девочка, а мы знаем, какие девочки вообще, и в единоборствах тем более, это будет просто лютая жара. Тут просто сомнений никаких нет. Всем привет, с вами Сушист. Здорово, теперь ты в очках ходишь? Ну да. Живем на 5-м этаже, если что. На 5-м? Да, как максимальный, короче. Как короли. Сенсорный пароль. Я думал, таких уже дверей. Сенсорный пароль? Я думал, уже такие двери не делают. Этот коридор. Да, заходите в наши дивные просторы. Какой коридор? Это плевательница? Да. Ой, привет, Лех, у нас что, тут гости, что ли? Да, смотри, регбист пришел. Привет. Здорово. Так, ну давайте рассказывайте про ваш... Смотри, обои вот, обязательно заснимите. Обои, потолки, ковер на стене, мое любимое место. О, ковер на стене, это рэп. Это олдскул чистый. Слушай, на самом деле прикольно. Ну ладно, расскажите. Ладно, на самом деле на этот бой я даже трешток думал, типа, не давать. А потом смотрю, пацан, который молчал на пресс-конференции, да, я уважаю своего соперника, тут берет сам первый что-то там, говорит такую фразу. Вот я не знаю, 3 раунда издеваться или все-таки быстрый нокаут? А где вы Ты сначала успеваете выйди это? на бой, не обосрись, а? Где это все происходит, ваши Это- баталии и трештоки? Нет, это только пока он этой суетой занимается А в где? Инстаграме. В В Инстаграме, Инстаграме? да, он скинул видео, короче, где Погруша отрабатывает по мне типа удары, и там девчонка ему дает лаваша. И я вот думаю, типа ему все так лаваша дают или только вот эта девчонка? Наверное, в бою, знаешь, я буду как Нейдес тоже там иногда ему лаваша вот так давать. Я в самом же начале, когда вы узнал ездили? имя соперника Чибиса, я начал готовиться сначала в Кисловодске. На кикбоксинг ходил. Да, потом подумал, зачем готовиться, приехал сюда и начал просто кайфовать. Чтобы сам кайф спрашивал, как ты так кайфуешь. Вот. Так, а когда ты начал тренироваться? Сегодня вот схожу, чтобы видео заснять, а так я не тренировался. Серьезно? У меня же соперник Чибис. К чему там готовиться? Ну понятно. Вот такая вот просторненькая. Вот наши любимые дошираки. Смоленск? Смоленск 2, это вторая версия. Смоленск 2, это вторая.
Слушай, ну холодильник хорошенький, забитый. Ну, пироженки. Морозилка проветривается всегда. Да. Значит, вот так вот, ребята, живем. А у тебя что? Тебя драться с Тарасом ты сам его вызвал? Сам до него Давай тоже, докопался. Андрей, проверь. Да, я не знаю, я не вижу в нем какого-то серьезного соперника. Ну, я считаю все равно, что он техничнее, чем Шин был. Ему просто не повезло с дыхалкой, наверное. Но я собираюсь его нокаутировать в первом раунде. Я думаю, ему духа не хватит против меня. Бля, вот вы любите, Я конечно, сажу высокопарные выражения ваши. Потому что я волчара. А вот вся вот эта вот методика ваша говорить такие мощные, да, фразы, она на что направлена? Потому что мы сейчас не на пресс-конференции, соперник этого не видит, то есть в голову вы ему тем самым не залезаете. На видео это появится уже после того, как вы подеретесь. То есть остается только такой вариант, что вы сами для себя, типа, вы себя ответственностью грузите, чтобы, типа, вывозить. Типа, в чем смысл? Потому что мы волки, одиночек среди нас нет в этом плане, конечно. Да ладно, мы любим на самом деле это говорить. Это реально поднимает прямо этот Типа, дух. вас Да. самих же это Да, и заряжает, пусть мы Владя, потеряем как мы все, но устроены. не волю и мужество. У каждого волка есть своя шкура, но не у каждой шкуры есть свой волк. Вы реально кафе открываете, кальянное? Да, мы там каждый день кальян курим. Когда вы его купили? Ты нам деньги заплатил с прошлого, мы, блядь, сколько? 2 бонуса заработали. Ну, 2 выиграли. Ну. Показали охуенные бои. ну, Заработали много денег ну. и решили открыть свое кафе. Мы стая волков, одиночек среди нас нет. Вот едем, короче, сейчас всей командой вчетвером. Кто писал? Вот регбист, который в нашей команде Берзлой, да? Берзлой, Берзлой, Берзлой. Ау! Ну, как ты любишь, помнишь? Чайханул, пацаны сказали, заплатим. Да. Ну, мажорики, конечно, приехали. Наконец-то с Москвы. сегодня будем не кушать не доширак, ребят. Не доширак. Сегодня ребята нас накормят пловом. Лучше один день прожить волком, чем 1000 дней шакалом. Это наш тренер Валерий Николаевич. Сейчас будем проходить жесткую тренировку, короче. Ну как, неделя осталась до боев. Сейчас покажем по минимуму, чем мы тут занимаемся вообще. Валерий Николаевич, расскажите нам, пожалуйста, как вот так получилось, как вы познакомились с сушистами и как они попали, вообще в целом команда Берзлой попала к вам в зал? Мне Сейхан позвонил, вышел на меня, спросил, могу ли я взять их на подготовку. Ну, я дал согласие, думаю, посмотрим. И так и пошли мы. И какая была форма у них, когда они пришли к вам первый раз? Да, форма, конечно, не на камеру сказано, не аховская была, потому что у меня обычно кто приходит, ну, долго не держит, а чуть-чуть и уже, ну, как загибаются, да, загибаются. Ну, сейчас, конечно, уже, я думаю, они согласятся со мной, совсем другой уровень, И технический, и по функционалу, и идет понимание о том, что я от них хочу, требую, они уже идут мне сразу как бы... Ну, в целом трудолюбивые ребята. я Да, считаю. мне как-то до этого спрашивали за других ребят, Ага. я сразу сказал, удивились, конечно, удивились, что они не трудолюбивы, а эти, да, эти сразу сказал, что эти будут работать, эти пашут и... Ну, да. на самом деле сильно видно, как вот развивается Леша и Панда, особенно в голых кулаках это вот проявляется. И как вы относитесь к самому вот этому последнему явлению в России и в мире, как вот вид спорта голые кулаки, бои на голых кулаках? Ну, что я хочу сказать? Ну, как Конечно, ну, не на пользу идет, по крайней мере, мое понимание, это не на пользу. То, что здоровье, там, прочее, я всегда за них переживаю, я почему даже так говорю. При мне бы никаких профессиональных бойцов не было, потому что я никого никуда не продвигаю именно по линии профессиональных боев. Там UFC, там, ну, именно вот эти... Переживаю особенно очень сильно за детей. Тем более сейчас они на голых кулаках, у меня переживания, ну, настоящее. Не просто вот так, а переживаю. Почему я мало где появляюсь,
только из-за того, что и стыдно мне, что друг проиграет. Но самое главное, что травмы. Вот это я очень переживаю. Теперь, вы же знаете соперников, Да, которые да, будут смотрел. играть? Изменялось ли что-то в подготовке? Потому что сейчас мы смотрели тренировку, все равно там были элементы ММА. Так, в целом, во время тренировочного лагеря вносились ли какие-то изменения? Учитывал, потому что если, допустим, на команду я даю руки, ноги, борьбу, то им оговаривал сразу, без борьбы, без ног, вот так вот, только на руках работать. И вот они в последнее время почти все время работают только руками. Давайте вот тогда вначале пойдем по панде, по Андрею. У него будет соперник Тарас, который уже дрался, вы могли видеть вот его бои. И как в целом оцениваете шансы и примерный такой, какой будет план на бой, то есть работа вторым номером, либо же наоборот агрессивно первым начинать, вот в случае Андрея? Ну, в общем, шансы у нас не маленькие. Я думаю, вы сейчас на тренировке видели. Да. Соревнования и соревнования, или там бои он покажет само по себе. Ну, а какой план у нас? Работать вторым номером. Отлично. А в случае Алексея, вот у него идет у нас боец, который идет без поражений. Это уже претендентский бой. То есть, если выигрывает сушист, он, скорее всего, у нас будет драться за перстень в следующий раз. Как я уже сказал, они оба ни разу не проигрывали. Оппозиция серьезная. Что вот на этот счет вы скажете? Ну что, опять поединок покажет. Надеемся на то, что тактически, может, переиграем. А какие вот сильные стороны отмечаете у соперника? Ну, тоже целеустремленный, злой такой идет. Вижу сам по жизни, может, и спокойный, но в бою вижу агрессивный. Да, это так. Да. А Алексей? Ну, это тем более. Возле меня он добрый, спокойный, а вне меня злой. Ну да. Все хорошо. Спасибо. Будем ждать побед. А вот тебе Чибис, моя фирменная двоечка. Ты уже труп. Я у тебя в голове. Пау-пау-пау-пау-пау-пау. У нас каждый следующий турнир мы стараемся сделать еще ярче, еще лучше, еще какие-то внедрить нововведения, чтобы он был еще более профессиональным, спортивным, красочным, зрелищным и интересным для зрителя. И следующий турнир у нас не станет исключением. В рамках нововведений мы ввели сборы перед этим турниром. Сейчас мы также открываем зал, чтобы у всех парней были условия для тренировок, чтобы они могли расти и чтобы всегда могли радовать и показывать нам свои зрелищные поединки. Ты говоришь, что вот этот турнир, да, который нас сейчас ждет, там будет очень много новых имен, там у парней будет шанс себя попробовать, да, у новых. Будет ли это последний такой турнир, где будет, так скажем, конкретные вливы новых личностей, или это будет все равно происходить постоянно? Ну нет, я всегда за то, чтобы обновлять ростер, чтобы всегда давать шанс новым парням. Другое дело, что планка эта постоянно растет. То есть если у нас вначале все было с любителей и парней, которые просто где-то имели бешеное желание себя показать, и у них не было такой большой профессиональной подготовки, мы давали им такой шанс, то сейчас планка постоянно растет. С каждым турниром заявок все больше, при этом заявок от профессионалов у нас все больше. Интерес со стороны настоящих спортсменов, как вот Сергей Харитонов, Хаял Джаниев, все углубляются в эту тему. Поэтому, к сожалению, для каких-то ребят попасть в топ-дог становится все сложнее и сложнее. Но в целом я считаю, что это хорошо, потому что мы повышаем планку. И для зрителей это только плюс, потому что они будут видеть более профессиональные и зрелищные поединки. И только профессиональный рост. То есть, как я понимаю, фрик-боев мы не дождемся, да? Фрик-боев вы не дождетесь никогда. Никогда вы не дождетесь фрик-боев. Как бы, если мы говорим о всяких там просто только звездах Ютуба и блогерах, такие бои меня совершенно не интересуют. Первостепенно стоит спортивная подоплека. Прикинь, чувак будет делать татуху силом. Вот это реально успех. А у кого-нибудь есть татуха с тобой, чувак, который смотрит этот выпуск?
Если те же самые большие не буду брать как в прошлый раз. Возьму себе чуть-чуть больше среднего. Такой будет идеально. Наверное, килограмм 15. Нормально. А то в прошлый раз я брал 20 с чем-то. И что-то меня все свело. Хорошо, не вот это. Не, ну что это камень? Ты что, камень? Мелочи жизни. Туда у нас через одно, то есть назад всегда трусцой. Сейчас у нас дистанция чуть меньше. Вот до машины добегаем, до начала машины, где она стоит. Это нормально как раз. Давай чуть-чуть пару слов я хочу о тебе сказать. Потому что ты постоянно говоришь о наших ребятах, которые вы съемки если ведете. Очень много уже ребят взяли интервью. Это Роман, фамилия у него Михайлов. Вот, в боксе он больше 15 лет. Тренер по боксу является, сам он с Петербурга. Это вот маленькая информация, которую я знаю. Узнал я его месяц назад по одному из обзоров, сделанных на меня. И сделанных, знаете как, не то, что там где-то он меня хвалил или что-то хорошее говорил, или что-то плохое, а именно его подача и тот материал, вот он знал ту информацию, которую знал, грубо говоря, я и регбист. Потом я ему написал, нашел в Инстаграме, он написал, я говорю, ты вообще кто такой, откуда ты это все знаешь? Ну вот, и так чуть интересно мы с ним попереписывались. И тут раз проходит сколько, месяц или полтора, и он сюда приезжает с регбистом. Я смотрю, лицо знакомое. Вот, так что давай начнем задавать какие-то Давай начнем. вопросы. Ну, раз уж мы пошли с этой информацией, которую ты говорил, которая мне во сне приснилась, птичка нашептала, и которую, я думаю, многие бы хотели и мечтали увидеть этот бой, но пока, конечно, его мы озвучивать не будем. Но те, кто реально шарят, те, кто реально понимают, они реально ждут, что у Гаджи появится такой соперник, такого уровня мастерства и такого уровня хайпа, что после того, как Гаджи с ним разберется, вы уже не будете это писать, что почему, кто там в первом раунде. Как ты вообще вот относишься к этому, что люди пишут там, что там в первом раунде? Я тебе знаешь, как скажу? Например, мне лично в Инстаграм, я не знаю, это, наверное, большое спасибо болельщикам, кто-то именно вот у меня в Инстаграме, у меня, ну, я считаю, что у меня добрые люди и такие, например, есть люди, которых я там прошу кого-то не обзывать или там не огорчаться, тогда они спокойно там воспринимают и мои слова, я воспринимаю их слова, мы общаемся, мы ведем диалоги очень большие. Что касается насчет первых раундов, это, ну, люди чуть-чуть не понимают, это кулачные бои, это супер тяжелый вес. Как говорит мой тренер, мои скоростные данные для тяжа, они чуть-чуть выше нормы, да. Так. И причем тогда такие вот колотухи летят. И дело, банки, знаешь, в чем? Да, и дело в чем? Что это кулачный бой, здесь любой удар, он может быть последним. Я еще раз говорю, бить умеет каждый, а защищаться от кулаков могут единицы. Вот, и поэтому это нормально, что в супер тяжелом весе идут нокауты. Вот, и людям это нравится. Там ближайшие там 3-6 месяцев мы уже поймем, или по правде мне везет, или по правде умею боксировать. Мне самому хочется это уже узнать и так далее, и понять. Что ты вообще скажешь по поводу вот этих сборов? Это вообще, ты был раньше на сборах, или как тебе вообще вот эта вся движуха? Насчет сборов, что хочется сказать? Ужасные сборы, ужасно тяжелые сборы. Короче, буду говорить как есть, да? Правильно. Ужасные сборы, очень тяжело. Мы тут сидим, плачем, тренируемся, плачем, тренируемся, бежим, прыгаем, кидаем, рвем, деремся, боксируем, боремся и все равно плачем. Вот, но все мы прекрасно знаем, что тебя не ломают, то делает тебя сильнее. Это все буквально знают. Как думаешь, сколько тебе еще вот надо сделать шагов, чтобы забрать свое? Вообще, честно сказать, были моменты, там что-то там, когда там регбист говорит, там боя не будет, соперник тут снялся, там снялся и так далее, какие-то вот, может, детские обиды у меня тоже, вот я хочу вот это, то. Свое забрать, конечно, свое хочешь. Забрать, но я понимаю, что мы взрослые люди, я понимаю, сколько вот он мне даст 10, я 10 буду драться, без разницы, даст 3, я 3 буду драться, мне без разницы. Я знаю, что у меня все получится, я отдаю все свои силы, чтобы у меня это все получилось. Раз пошло у нас базар-вокзал за бои, что ты думаешь, какой бой у тебя? Будет сейчас бой? Ты будешь драться на топ-доге ближайшем или нет? Только эта информация расплывчатая, пока я понимаю. Ну, я не знаю, вроде да, буду драться. Вот, все мы посмотрим. Этот бой, говорю, это такая же ступенька. По-моему, мастер спорта у меня там. Это к тренеру, по-моему, все вопросы к тренеру.
их тренер изучает. У нас тренер, еще раз повторюсь, Руслан Кривуша, главный тренер Сергей Харитонова, человек, который с профессиональной точки зрения... Каждый делает в команде свою работу. Да, каждый. И я ему полностью доверяю. Поглажишь, поставил лапу, вот это гаджи надо делать, под вот этого соперника. Гаджи, вот это делать. Сказал мне вчера забраться на эту гору, которая гора, где я высоты боюсь. Я боюсь высоты. Сказал мне забраться, какой я злой на него не был. Я забрался. Какой я злой на него не был. Он мне помог с нее спуститься. Вот. И, конечно, был злой, но это все идет на пользу. Это идет что в физическом, да, отношении, что в психологическом, да, отношении. Это уже эти барьеры, которые ты должен ломать, которые ты должен переходить. И в этих моментах он очень сильно помогает. Вот. И мне это тоже нравится и устраивает, хоть как бы мне тяжело не было. Хотя здесь тяжело всем ребятам, здесь всем тяжело, так что... С кем бы ты хотел бы сам бы высказать? Может быть, есть какие-то бойцы, чисто спортивный интерес у тебя, естественно, ничего личного. Вот, со спортивного интереса против кого бы провести бой? Кого дадут, всем подерусь. Неважно, без разницы. А дадут такого, что вы бы сами не хотели, чтобы вам такого дали. Так что все нормально. Ребята, ждем бои, ждем красивые бои, ждем бои вечера, ждем бои года в тяжелом весе. И не забываем, всем добра, миру мир, Гаджи Автомат. Всем бокс. Катя, все, кто видел твой первый бой на Топ-Доге, просто все, не знаю, там десятки тысяч чуваков, я отвечаю, и сами мои ученики, знакомые, они мне говорили: Рома, посмотри этот бой, потому что реально с технической точки зрения это был просто топ. С точки зрения накала этого мы не увидим никогда там, у многих мужиков. Я-то реально это знаю по себе и давно для себя сделал вывод, да, что, реально, некоторые девочки намного больше имеют духа, чем большинство мужиков. С каким столкнулся вообще откликом? Писали те люди? Ты читала какие-то комменты? Начнем с того, что вот как до этого, перед первым боем, я еще заикалась о том, что на самом деле девочек очень много, девочки очень храбрые на самом деле. И люди появились, со стороны, до этого в мою сторону было не очень много, в принципе, какого-то внимания, сейчас, я почувствовала, что внимание какое-то появилось, уже появилась какая-то своя маленькая аудитория. Много всего хорошего, в принципе, пишут, то, что там болели. А в целом ты считаешь, что, к женщинам, к девушкам сейчас еще осталось какое-то неравенство? Но оно всегда будет, в принципе. Думаешь, что его не победить? Мне кажется, во-первых, его не победить. Вот. Для того, чтобы его побеждать, нужно, чтобы прошло просто кучу времени, кучу столетий каких-то и так далее. На мой взгляд, то, что делаете вы, девочки, которые дерутся, это реально, это и есть эта борьба, это которая реально... Мы делаем то, что нам просто нравится. Да. Вот. Нам никто это не запрещает, мы живем, в принципе, в светском государстве, не как некоторые женщины, у которых нет вообще какой-то возможности. Вот. У нас есть возможность заниматься тем, что мы любим. И это круто. Вот самое, главное. Ты получила удовольствие от своего первого боя на Топ-Доге? Огромное вообще. Куча эмоций. Вот. Это можно сравнить? Очень большое удовольствие. Это можно сравнить с какими-то боями, с теми, которые у тебя были не на кулаках? Это что-то супер новое. Это что-то супер непонятное. Это даже не драка около ларька. Понимаешь. А у тебя были около ларька драки? Нет, у меня благо не было. Я их наблюдала, я лицезрела, я понимаю, так как, в принципе, я нахожусь в таком спорте, я понимаю, что вообще, в принципе, происходит на улице, сколько у меня друзей, товарищей. Ты хочешь продолжать еще выступать в этом формате? Да. Хочешь? Да. У тебя сейчас не будет боя. С чем это связано на грядущем Топ-Доге? Я уже подписала контракт. Вот. У меня подписан контракт на год. Вот, поэтому я буду драться в этом промоушене. Тяжело тебе сам бой дался, вот этот прошедший? Для меня это был, конечно, самый сложный бой на данный момент. Было то, чего я не знаю, к чему я не была готова, в принципе. Но прошел он достаточно успешно, я считаю. Учитывая даже мое ужасно побитое лицо. Напоследок, может быть, тебе есть что сказать каким-нибудь девушкам, которые хотят заниматься единоборствами, любыми, но почему-то как-то стесняются пойти в зал, думают, что их там как-то там примут, неправильно поймут. Вот это же действительно присутствует. Я сама стесняюсь идти в зал куда-то. Девочки, не надо ничего стесняться, нужно брать и что-то, наверное, делать, если тебе очень сильно хочется, потому что кроме вас, за вас это никто не сделает. Как вообще, в принципе, даже моя жизнь изменилась
Ну вот не побоялась, как бы мне очень сильно захотелось, не побоялась, пошла, и сейчас вообще ни разу не пожалела. И сейчас вот ты нахожусь попала на сборы, да. При вот пару Эльбрусе слов. с командой, вот, наша новая команда, все ребята очень хорошие. Впечатления о них вообще клевые. У тебя много сборов уже было до этого? Это Были? первые мои сборы. Вот. Насколько тяжело они тебе даются? Ну, даются, ну, тяжело. Вот, но я стараюсь. В принципе, то, что сюда поехала, я уже, опять же, таки выросла. Как бы сейчас я работаю просто на рост, как бы на свой личный. Если даже я где-то, ну, не скажу, что стану слишком прям такой сильный, какой бы я хотела, но сам факт, что я сюда приехала, я уже что-то сделала. Да, и никому самое главное, что не уступаешь здесь. Вот здесь начинаем бегу от души. Не до конца. Как так получилось? Ты родился в Казахстане? Да, я родился в Казахстане. В каком городе? Город Кызылорда. Есть такой город Кызылорда. А я думал, Шымкент. Кызылорда. Да, я в Кызылорде родился, жил там до 5 лет. Потом переехали мы в Шымкент. И с тех пор мы живем там, в Шымкенте. Вот ты говорил в бою с Валерой, в первом, такую фразу, что типа это вот один день из мужского жизни. Да. Типа, вот, ну, что ты этим имел в виду? Как должен проходить Знаешь, день? принцип или понятие такое, родился мужиком, по-любому должен жить как мужик, ну, как пацан, одеваться как пацан, вести себя как пацан, говорить как пацан. И дух, и телосложение, все как мужской должен быть. Соответствует, да. В целом ты стараешься вот, по своей внутренней философии соответствовать своему вот образу. Хочу, все жили как мужик, все вели себя как мужик. Все детство ты провел в Казахстане. До скольки лет, получается? Ты когда переехал? Куда? В Москву? В Москву, да. 2 года назад всего лишь. Приехал, короче, устроились на работу. В тот же день начал я искать людей. Где-то через неделю, через 10 дней, наверное, вдруг вот этот Игорь лежит в телефоне. Игорь, тут кастинг какой-то идет, бодимания. О, вот это как ты попал на бодиманию? Да. Так, как мы с тобой познакомились? Давай, говорю, напиши им заявку или там, что мы отправили. Он отправил, и приходит ответ. Потом пришли там, кастинг, все, показали себя. Ну там вот я тебя впервые увидел. Да, вот Да. оттуда, помнишь, я не думал, что так все быстро Ну, так и ты легко. попал на мясорубку, стал так, ее чемпионом. Да, стал ее чемпионом. Сколько? 3 человек ты выиграл? 4 Потом пошел на второй сезон, там тебя засудили. Ну, я, по крайней мере, так считаю, я там не согласен. Вот я бы остался на место блогера. Я не хочу, чтобы Абубакр проиграл, да? Но я бы вышел на финал. Да, вот еще раз. Но все равно сложилось все, я считаю, хорошо. Как ты относишься к тому, что вот он кинул полотенце? Ну, типа к тому, что он решил остановить бой. Я как есть отношусь, брать, как есть. Да, многие люди пишут, спрашивают, почему он говорит, купили, говорит, его. Нет, никто его не купил. Я так скажу. Просто там 2 раза сломался. Первый попал, Да, сломался, я чувствовал. Прям чувствовал. Второй тоже попал. Все время думал. Лишь бы не остановились за это. Ну да. Да, вот так вот думал все время. Ну тоже тяжело Да, было смотреть. все смотрели на все. это, да? Все смотрели, все переживали. Но всем нужно шоу. Зрелище. Зрелище нужно. А моему другу я нужен, не зрелище. Правильно. Да. Абубакр, поэтому я остановил. Ты рассказывал, что как у тебя вот отец относится к боям, что вот ты дерешься на голых кулаках? Вообще, в принципе. Знаешь, не только голые кулаки, брат. Сейчас в последнее время запрещает мне батя драться. Хочет, чтобы я поскорее женился и бросил все эти дела. Говорит, ты же пробовал себя. Ну, посмотрел на себя, на что ты способен, что ты можешь, что не можешь. Он говорит, прекрати, говорит, уже драться, заниматься этим. А я не хочу. Ну, я слышал, подраться хочу, подняться туда-сюда. Знаю, что я могу подраться, что-то умею, короче. Если готовлюсь, если буду тренироваться. У отца давно была машина, короче, у меня в молодости. А после этого нет у отца машины. Ну, почему-то. Это не из-за того, что мы бедные. Не получается, да? Не сходится как-то. Денег есть. Денег есть. Просто машину не можно купить, да? И отец не может тебе купить. И я не могу купить. И уже 30 лет, смотри, ничего не делаю полезного для отца. Понимаешь? Я деньги не даю отцу. Сейчас сколько я работаю, вот хожу, как вырос, я вышел из дома, я батю деньги не отправляю вообще. Подарить хочу машину, хорошую. Ну, хотя бы более-менее пока что у него был. А если, иншаллах, нормально все будет, я понимаю. Поднимусь. Поднимешься, это очень хорошая цель. Иншаллах. И поднимусь, я еще буду очень дорогие машины купить, все дорогие подарки делать. Еще я также слышал, что ты видишь себя в UFC когда-то, возможно, в будущем.
Да, это я давно говорил. У меня есть желание, но я знаю, что я недостоин пока. Мне надо будет готовиться, тренироваться туда-сюда. Много надо работать мне для этого. Конечно. Иншалла, я поработаю. Иншалла, вместе поработаем, посмотрим. Я считаю, хорошая промежуточная цель – это стать чемпионом топ-дога. И, возможно, это поможет приблизиться к тому, чтобы стать... иншалла, поможет. Так, ну смотри, давай перейдем к твоему сопернику. Сейчас ты будешь драться против Пабло Кузина. Он предыдущий бой проиграл, а сейчас как бы вы у нас... Оба проиграли. Да, оба проиграли, и вы сейчас должны как раз-таки показать, я считаю, для каждого из вас он важен. За него изначально все просили, когда он пришел, и он говорил, что он докажет, что ему есть место в промоушене по факту. Вот этим боем решается, будет ли он еще драться в топ-доге или нет. Для тебя это также важный бой, потому что ты представляешь Казахстан. Ты говорил, что предыдущие два боя, у тебя не было возможности, подготовка не была должным образом. Вот сейчас, что ты поменял, ты говоришь, меня вот там перемкнуло, как ты подошел серьезно к этому не только бою? топ-дог, последние 5 боев. 2 топ-дог, 3 на бодимане, там, по ММА. Везде без одной тренировки, без одного пробега. Я знаю это. Работал. Ты на первый бой с Валерой же приехал с работы, в туфлях прямо ты драл. Ты работал в Петровиче. Да. Вот это расскажи. Как тот день был? В Газелькине работал в то время. Как тот день прошел? Первый бой твой с Валерой. Ты работал в Газелькине, грузил. Работал, короче, отпросился я. Они сказали, не может, короче, если ты уйдешь, 3000 штраф, говорит. 2 переезда где-то сделал, машину сломал, короче. Ага. Датчик отсоединил. А ты так придумал сделать? Да, датчик отсоединил, короче. Ага. Гоняет стартер, машина не заводится. Ага. Датчик олимбола немножко вытащил, да? Ну ты хитрец. Да. Машина не заводится, короче. На видео снял, туда-сюда, все дела, короче. Я официально пошел. Меня с линии сняли, короче. Это уже где-то 3-4 часа. Да. Давай, ремонт. Завтра, короче, уже на базе все свои. Обратно втыкнул, короче, поехал домой. Домой пришел, просто немножко искупался, переоделся и приехал туда. Пришел, в туфлях подрал. В туфлях. Да, было прикольно. Все тогда. Братья, ассаламу алейкум. Рад был всех видеть вас. Увидимся в бою. Я вам покажу жесть в этот раз. Здесь у нас сбор со своей команды, со всей, в принципе, и еще около 30-40 спортсменов. Очень высокого уровня, титулованные, очень много чемпионов мира. Да Сергей Харитонов, чего же говорить, здесь сам, собственной персоной, на сборах с топ-догом вместе присутствует. Что больше всего тебе нравится в этих сборах вообще? Слушай, наконец-таки я полноценно начал тренироваться. Прям полностью себя могу посвятить тренировкам. Тренировки проходят 3 раза в день, 2 раза. С утра такая легенькая зарядочка, там пробежка 5-7 километров. А что самое тяжелое для тебя на сборах? Самое тяжелое, наверное, это вот такие вот прогулочки, как наш тренер говорит. Прогулочка! Сегодня будет легенькая прогулочка вместо ОФП. После утренней тренировки, что я хочу заметить. И перед вечерней тренировкой. Это подъем на какую-нибудь гору длиной в 3 километра высотой. Куда надо идти часов по 5, по 6 и спускаться еще больше. Как ты оцениваешь сам свой бой вообще? Какую оценку себе ставишь? Я думаю, я подрался прям наверное, это 80%. Я выложился на этот бой. Претензии есть к себе какие-то? Да нет, в принципе, все сделал по плану. Но бой получился, конечно, жаркий. И, кстати, жаркий получился просмотр. Мы же тут всей командой смотрели бой Карина по видео на YouTube-канале Топ-Дог. Ты когда-нибудь смотрел вот так вот хоть с друзьями, там с кем-то в компании когда-нибудь свой бой? Слушай, это с кем-то было такое? Первый раз, наверное, в жизни. Я себя прям чувствовал очень неловко, стеснялся. Мы хотели посмотреть бой в комнате, так по-тихому, чтобы никто не видел. Я пришел в столовую за шнуром HDMI. Там все сидят спортсмены. Такие, слушай, а ты куда забираешь? Зачем? Я бой посмотреть свой. Они, давай неси сюда, и будем смотреть здесь. Ты принес. И включили на весь экран, на телевизоре бой сидели. Все смотрели, это как
Макгрегор Хабиб. Да, мне очень дико было, как неловко на самом деле. Ну, круто, ощущения крутые. Когда сидит такая толпа, смотрит на бой и говорит, бля, нормально. Чего ждешь вообще от этого боя? Жду нокаут. Нокаута. Улетит он в первом либо во втором раунде. Он это услышит, он это услышит. Может быть, он это уже услышит после боя и после нокаута этого. А возможно и нет. Ты его бои вообще смотрел, следил Я за вообще ним не ранее? смотрел его бой. Один бой его смотрел, наверное, на его первый бой на топ-доге. Так, слегка посмотрел, он с Зеном Отморозком дрался, блядь. Мне не нравятся каратисты, как дерутся. Это... Ему подчеркивают. Еще раз это станет. Мне не нравятся каратисты. Ну, как они это дерутся. как тизер к предыдущему бою, к следующему бою. Вот мы с тобой крадемся, как будто в каких-то горах Шаолиня, реально. Не встретим ли мы уже здесь сушиста? С вот дикими танцами. С дикими танцами, да. А с кем вообще ты бы хотел бы побиться на кулаках? Какой бой бы ты бы хотел бы против себя устроить, так скажем? Слушай, пока вот эти бои... Не думаешь, да, вперед? Не, думаю. Но не хочу за спину заглядывать. Пока вот эти у меня 2 блогерских боя. В принципе, они не совсем спортсмены такие, вокруг да около. Хочу 5-й бой провести с крутым чуваком. Все знаете. Это для меня будет Но пока не будем ничего думать. испытание. Это пусть это будет интрига, ничего не будем загадывать. Что на топ-дог, чем очень. дальше, тем интереснее, тем больше топ, боев. Удостоится честь вызвать и получить этот бой. И ты понимаешь, что чтобы удостоиться чести, тебе надо красиво и жесточайшим образом провести свой следующий бой. Перееду с сушиста без вопросов. Ну, к высоте попрыг. У меня легкие, знаешь, давлены как будто всю дорогу. Не вздохнуть вот чисто из-за легких. Все, let's go, чемп. Галбасаран, вперед. Конечно. Что, вы справитесь? Конечно. Вот так вот куются настоящие чемпионы. Лазят на горы с характером все. Здесь только сильнейшие. Скажи просто, это первые твои подъемы в гору были в жизни? Да, это были первые подъемы в гору. У нас их было всего 3. Первый раз такой спокойненький был, потому что градус подъема был небольшой, просто поднимались длинную гору. Второй был ад, кромешный на самом деле, потому что была градусов 70, и мы поднимаемся. Я думал просто, когда мы уже поднимемся, бля. И вчера вот уже с вами, когда мы ходили в гору, как вы себя чувствовали? Ну это был полный пиздец, реально. То есть это было просто жесть. Это было вот так, более-менее на самом деле, по сравнению с той, со второй. То есть реально чувствуется, что эти горы психологическую еще закалку ментальную да, конечно, тебе дают, это преодоление. Ты идешь, как бы, ну, тяжко, очень тяжко, но ты продолжаешь идти. И самое главное, что ты еще не знаешь, когда это кончится же все. Да. Никто не говорит. Руслан Гривуша нам дает сюрпризы такие. Такая лютая подготовка у тебя сейчас идет, но насколько я знаю, ты почему-то не будешь сейчас выскакивать на грядущем топ-доге с боем. Да. Почему так получилось? С кем драться, чтобы было интересно людям. Реванш Чуршанбе, он дрался вот недавно, поэтому он пока драться не будет. В общем, эта пауза, это как затишье перед лютой бурей, которая будет в будущем. Да. Так что ждите, потому что это Я будет пропал просто с радаром, чтобы подготовить взрыв. Да, этот взрыв, чувствую, разнесет всех, как и разнес тот бой, который мы видели недавно. Этот бой с Чуршанбе. Да. Ну, если честно, как бы, ну, я вообще, честно, когда бой вышел, я был недоволен своим боем. Выступил, на самом деле, я не лучшим образом. Вы еще увидите, вы поймете, почему я говорю, что я выступил не лучшим образом. Как вообще этот бой повлиял на жизнь твою? Никак не изменилось, все так же. Только сообщений стало гораздо больше, людей на улице стало больше подходить. В Ржеве-то тебя, наверное, в родном вообще уже все знают. В Ржеве там губернатор даже... Не знаю, кто круче. Ну, это, конечно, шутка. Рады за меня все очень сильно. Даже в газетах я в печатах слышал, там да, мне написали. Бабуля звонит, говорит, по тебя в женских новостях написали там огромную статью. Я почитал, там прям все расписано, как прошел бой. И после этого боя я знаю, что тебе еще написал какой-то мэн, который хочет даже сделать татуировку, посвященную тебе. Да. У него там фотка вот такая вот, где я подхожу, камеру говорю, что я не удивлен. Вот такая вот фотка, пол лица видно. Так-то прикольно, ждем, хочу посмотреть. Даже встречу с ним, сделаю фото этого тату и хочу себе на стену выложить в этот Инстаграм. А так за
Больше всего мне в моем бою понравилось два момента. Это в клинче, когда я ему засадил боковой, когда у него ноги подкосились вот так вот. И когда я его прямо уронил, когда я кинул апперкот и добавил туда левый. Добавка. Стоит ли нам ждать добавки? Так если он вернется, мы с ним подеремся, захочет подраться со мной, то можно будет с ним подраться. Если люди действительно этого хотят, чтобы я с ним подрался. Ну что думают люди, они под видосом пусть комментарии пишут. С регбистом, посмотрим. с Михой, с кем они хотят. Да. Следующий бой. А ты с кем бы тогда бы хотел сам вот выскочить? Если Чуршанбе уже не соперник для тебя, с кем бы ты хотел? За пятчатку бы я подрался в 77. Я подрался бы с Валерой, это никакого к нему. Мы показали бы как раз именно пример уважения друг другу с соперниками. Показали, что можно делать красивые бои, шоу, и без вот этого, как его, трэш-тока, именно показать в бою саму красоту, чтобы люди именно посмотрели бой и увидели красоту боя, а не вот этих вот грязных слов и так далее и тому подобное. Четкие желания. Все бабушки и все парни, и все мужики будут довольны этим боем. Конечно, если мы его видим, я в этом просто не сомневаюсь. По тому интервью, что я сегодня брал у Силова, там вообще Чуршанбе как будто вам не разделить между собой, такое впечатление. Любовный треугольник как будто какой-то образовался. Ну да, поэтому вот тоже готовлюсь постепенно, держу себя в форме, жду от зрителей понимания, какой бой им более интересен. У меня не такой большой выбор соперников, с кем я могу провести свои завершающие бои. Это Артем Тарасов, который, к сожалению, у нас травмировался в очередной раз. Дай бог ему здоровья. И Чуршанбе, который теперь больше заинтересован в реванше. А перстень ты поставишь на свой бой, чтобы еще и за перстень за свой там подраться с кем-то? Ну, перстень у меня будет не чемпионский, как у других ребят, потому что я считаю, что его надо заслужить. В поединке с Чуршанбе только если, потому что с Тарасовым речи ни о каком перстне быть не может. А с Чуршанбе перстень самого отмороженного, да. Такой перстень можно сделать, да. За такой я подрался. Правильно я тебя понимаю? А с точки зрения парней, то есть мы через шоу увидим уже какие-то, возможно, бои за перстень только? Ну, я в конце этого года точно будет хоть один перстень, да, разыгран. Разыгран. И на разбитые кулаки нанизан. Да, так и будет. Собственноручно. Собственноручно, да. Также мы сюда приехали для того, чтобы вот снять вот этот вот весь большой фильм про то, как проходят сборы. Так как у нас турнир будет без медийно известных ребят в основном, мы подумали, что нет смысла сейчас проводить пресс-конференцию и сделать больше упор на раскрытие наших бойцов и персонажей путем знакомства с ними через вот такой вот блокбастер. Документальный блокбастер. Лучше блокбастер, чем «Дом-2» и «Окна», конечно. Вот. О их подготовке, их сложностях, которые сопутствуют им на этом пути. Вот этих тренировках с камнями всю жизнь мечтал, мне очень понравилось. Мы таким образом познакомим зрителей с нашими бойцами, всеми, которые будут драться сейчас, самыми интересными. И с будущими, возможно, бойцами, которых они давно знают, но они не знают, что они могут в будущем стать бойцами. И даже с такими бойцами у нас будет мини-знакомство, такая подсказка для ответственных зрителей. Плюс вместо этого мы решили, что мы сейчас проведем официальное взвешивание открытое. Вот это, кстати, круто. Вот я такого еще не видел. Вот. Также новаторская фишечка, которую мы решили внедрить. Мы проведем официальное открытое взвешивание в нашем зале. А там уже пройдут бои, и дальше уже проведем. Также планируем, что в конце года этот турнир у нас будет, возможно, проходить с трансляцией, на что мы очень надеемся. Более, если не будет никаких карантинных мер введено, и они будут позволять нам, то уже с продажи билетов в конце года мы проведем турнир, на который все фанаты и зрители. Да. А то большинство зрителей последнюю драку видели за школой у себя, реально. Вот реально вживую. Ну да, но на самом деле, насколько турниров я не ходил, мы очень стараемся в плане монтажа и съемки передать ту атмосферу, которая присутствует на турнире. Но, к сожалению, это невозможно. И я вот находился на всех турнирах, каждый был лучше предыдущего. И атмосферу такую я нигде никогда ранее не видел. Поэтому очень рекомендую. Я гарантирую, обещаю и абсолютно уверен в своих словах, что все, кто придут посмотреть Туп-Дог вживую, вы можете посмотреть любой аналог кулачных боев, и вы нигде подобного никогда не увидите и не встретите. Это факт.
Я в этом абсолютно уверен, иначе я бы этого не говорил. Базара ноль. Все ниши будут заполнены, все высоты будут покорены. Топ-дог, регбист. Так и будет.